Така ситуація. Ви сидите в парку угу. і тут біля вас поруч проходить. Ну. Про що ви подумаєте? Я подивлюсь, яка буде реакція окружаючих, Ті, що сидять в парку. Якщо реакція буде серйозна, то я для того, щоб на населення збодрилось, я щось одіно ще. Чтобы люди радовались. А если бы я был бизнесмен, я бы все ще мав бы здесь. Я думаю, что это розыгрыш. А я думаю, что там лежить бомба, что вот я присел и тебя убили. Понимаете, я не могу вам так ответить на этот вопрос. Хотит. понимаешь <laughs> если бы это был если бы я имел коня это был бы номер если бы конь имел меня я бы наверное помер за фиг его знает ну, абсолютно спокойно то есть ничего удивительного в наше время 21 век то есть ничего сверх существенного может быть вверхе скажу коротко на тарашку называется рекурс Магритон ну и подумаю якийсь сур и это классно надо в стороне стоять чтобы пока лезет не за что на я бы думаю так что, ну, это очень важно. Я тут такие в Украине два тижня, так что я не я что знать что я жарта, что такие, звучание в Украине бывает. так что я думаю, я бы хоть спросила, что это нормально, что нет. Вчера перебил. Это во первых. Может, вторая версия глухо пошла вперед, уже планируют что-то. Третья версия, это, друзья, решили меня разыграть. Четвертое. Ну, наверное, это очень интересный, сложный вопрос. Ну, я подумаю, что у меня галлюцинации, наверное. Галлюцинации. Пора в дурдом уже. Что это, скорее всего, что Робертш? Субтитры Non